Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас, я Светлана, потомственная ведьма, на своем канале Руническая энциклопедия. Сегодня я вам буду рассказывать про две руны. Руна Ветер и руна Берегиня. Так, а вы подписывайтесь, ставьте лайки, и я жду вас на своем канале. Пишите ваши комментарии, подписывайтесь, ставьте лайки, смотрите мои видео. Узнаете все новое и новое о рунах. Так, ну что, начнем. Руна Ветер. Так, руна бога Велеса, руна мудрости и вдохновения. Это ветер вечности, это творчество и активное устремление. Она похожа с требой и с устремлением вперед. Только воздушный ветер. Это руна знания. Я рассказываю вам про эту руну. Печать знания и ведовства, руна магии. Волхв, ведун, ведущий, маг, шаман, волхвовать, ведать, магичить, шаманить. Процессы руны – ветер. Качество ветра – изменчивость. Куда ветер подует, туда и понесет. А куда поведет вас ваш ветер? Куда направит свое внимание, свою фокусировку ведун и сделает обряд? Туда и подует ветер. Да? Куда вы сделаете свое стремление, туда и эта руна вас поведет. От Белобога до силы – это процесс сознания, потока, и вот руна Ветер – это цепочка событий. Прилетела, да, к вам. Как воздушный ветер, и тут нас и понесло, так скажем. Руна устремления, когда ветер дует в паруса. Ведун творит ветер и сам ставит под них свои паруса. Практик, работающий с рунами, это твоя руна. Познавай и делай магич, и шамань. Создавай ветер, надувай ветер, подставляй свои паруса под ветер. Это вихрь, ускорение, скорость, приток мыслей и вдохновения. Непреодолимое желание и действие – это процесс вознесения. Руна Ветер, как и сам дующий ветер, всегда на самых высоких высотах дует. Там, где самые высокие вершины. Это высота полета, это ваш дух возвышается в творческом порыве, так скажем. Также Стребог, бог ветра, руна наделяет творчеством и наделяет глоток свежего воздуха, где вы прямо сейчас получаете эту энергию. Конечно же, воздух вы дышите, и это значит, что вы живете. Когда вы творите именно в это состоянии, вы по-настоящему живете и получаете эту энергию. Это та самая муза, творение, руна, ветер унесет вас в любые дали и края. Это руна мыслей и мысли форм. Запустите процессы руны ветра, начните творить и познавать, двигаться и взлетая вперед к своему стремлению. Руна ветер поможет вам в этом творчестве. Так что такая руна Ветер. Руна Берегиня. Руна Берегиня у нас. Руна Берегиня символизирует Мать Землю.
Еще имеет название плод. Эта руна по смысловым понятиям похожа на руну Беркана из Футарка, но все-таки энергия этих рун разная. Энергия это ведно-земная, женское начало. Руна Берегини это противоположная ипостась руны Ветер. Ветер это легкость, верхний уровень это бог Велес, а Берегиня это земля уровень. Тяжелые, стабилизирующие, но жена Велеса Берегиня Макаш. Значит, иногда ее рисовали с закругленными концами, как симбиоз руны Белобога, заключать внизу, как знак ведьма из-под бессознательного, как к сознательному берегу реальности. Это процесс взращивания и всхода действительность. Это когда творчество руны Ветер начинает переходить из явный материальный результат. Это также русалка получила получеловек, полурыба, да, можно трактовать как переход, выход наше состояние из уровня бессознательного на явный сознательный уровень, а также когда наши намерения, желания, которые вначале были скрыты в нашем подсознании, начали выходить и материализироваться, да. Это и есть процесс руны Берегини. Берегини это материальная любовь, руна заботы и беременности. Также нижний ключик руны говорит о корнях и привязанностях к нашему прошлому. Что все мы родились и формируемся на формате наших родителей, их мышления, их мысли и восприятия, также на фундаменте мыслей и образов того общества, в котором мы находимся на данный момент, да, или находились как прошлое. Это также переход из рыбьего состояния в человеческое, когда первое водное создание вышло на сушу и начало передвигаться, да, передвижение свое начало постоянно осваивать земную твердь. Руна Берегини это беременность, естественный рост, которая также естественно проходит, выходя из воды в землю, да, из бессознательного в сознательный явный уровень. Это процесс вынашивания плода в утробе матери, его не ускоришь, и он медленный, единственный, где все увеличивается, растет согласно природным естественным законам. Вот такая вот у нас руна Берегини. Было очень интересно, по крайней мере мне, когда я изучала руны. И сейчас я рассказываю с таким интересом, мне это очень интересно. Я надеюсь, что вам также интересно слушать меня, когда я рассказываю вам про руны. Вот, так что до новых встреч. Желаю вам всего самого наилучшего и белой дороги вам.